Так, добрый день. Сегодня мы отправляем новый заказ. Комплект дымохода для камина. Диаметр 200 мм, в который входит 7 сэндвич труб. Выход будет у нас сверху, через крышу, не по фасаду здания. В комплекте идут мастер флэш, защита мастер флэш из нержавейки, проходные узлы, уже заполнены базальтом, стартовый элемент старт сэндвич рюмкой, зонтик с линзой для улучшения тяги, тоже эксклюзив дымохода.ру. Также идут герметики печные для стыковки труб. Герметик закладывается вот в этот желоб. Герметик силиконовый бесцветный, который идет на крышу. Дальше проверяем хомуты межтрубные. Специальные хомуты широкие, хорошие, которые жестко соединяют между собой трубы. Два отвода под 45 градусов, чтобы уйти от стропилы, пройти мимо стропилы. И второй проходной узел. Все, чистая миллиметровая сталь, нержавейка, жаропрочная. IC 439. Вот берем штангель 1 мм. Вот 1 мм на нем выставлено. И пробуем, тестируем. Все, вот она как раз заходит. Чистый миллиметр. Сэндвич трубы утеплены базальтом, настоящим базальтоволокном под названием базальтин, который не прогорает, не осыпается, без фенолосодержащих материалов. Только базальт и волокно специальное, термонить. Проверено годами. Есть элементы у нас в наличии, которые привезли клиенты после обжига, после 5 лет. Утеплитель как новый, без изменений. Данный комплект диаметр 200 мм. Гарантия, срок службы 10 лет. Обращайтесь. Дымоход.ру всегда рад вам помочь, проконсультировать и подобрать правильный комплект дымохода.